наверное, я начну почну розпочну нашу прес-конференцію. Вона визвана тим, що вчора буквально провели ми презентацію в електронному вигляді щоденників Довженка, які будуть опубліковані ближчим часом. і побачить світ. І в нас сьогодні в гостях російська делегація, керівник Росархіву Артізов Андрій Миколаєвич, Тетяна Гаряєва, директор Російського державного архіву, літератури і містецтва. Решта запрошені це наші люди, і можливо сьогодні говорячи про те, що щоденники, які будуть опубліковані вперше, побачать світ з дозволу. Юлі Сонцевої, Продовженка. Наскільки багата і цікава ця історія, про яку будуть говорити мої колеги, і ви будете задавати питання? Потім ще в нас вчора відбулася така цікава річ. Нам російська сторона подарувала ще не, не мала Україна цього. Фільму з радянських часів, бо він у фондах Російської Федерації був зачарована десна. І вчора ми подивилися перші ці перші кадри цього фільму, хоч наше покоління бачило вже його, а молодь не бачила, і ми маємо тепер в Україні повне зібрання творів Олександра Довженка. Тому я хочу подякувати у присутності журналістів своїх колег росі... російську делегацію, російських архівістів, за такий величезний подарунок нашій незалежній щасливій і красивій Україні. І, мабуть, я передам слово слово зараз своєму колезі керівнику Федерального архівного агентства Російської Федерації Андрію Миколаївичу Вертізову. А потім вже по черзі будуть говорити присутні, бо в нас присутні сьогодні і видавець цього унікального збірника щоденників. Можливо, у вас будуть запитання і якісь побажання. Дякую. Ольга Петровна. Я очень крад так буду. Я хочу сказать, что было бы наивно, если бы не были дружественными профессиональными связи между рукоработниками архивных служб Украины и России, поскольку мы имеем такое огромное общее историческое наследие. Когда-то была империя, потом был Советский Союз существует русская культура, существует украинская культура и э, э, существует свидетельство высоких достижений этих культур, которые хранятся в архивах как в России, так и Украины. У нас э, за э, более чем 20 лет уже сотрудничество э, в новом качестве, как независимое государство. Э, несколько планов сотрудничества было. И вот последний план этого сотрудничества предусматривает э, подготовку совместных выставок, вот в частности, мы помогали украинским коллегам, украинские коллеги нам помогали, делали выставки, посвященные партизанскому движению в годы Великой Отечественной войны. Мы вот недавно в Москве открывали выставку, большую выставку с участием наших иностранных друзей и партнеров, посвященную 200-летию войны 1812 года. И вот в рамках этого сотрудничества ведутся издательские исследовательские проекты. Один из этих проектов в высокой степени готовности на выходе это проект издания дневниковых записей Александра Петровича Довженко, поскольку фонд, основная часть документального наследия Довженко хранится в Российском государственном архиве литературы и искусства. Директор здесь, как Ольга Петровна Гинзбург сказала, присутствует, она расскажет. Архив готовил этот сборник, издатель. Вот справа от меня сидит. Они более подробно расскажут, что из себя представляет это ну, история. Буквально несколько слов об истории архива, творческого и биографического архива Александра Петровича Довженко. Его судьба такова. Еще в 1953 году по его воле начался процесс передачи его архива, личного архива. Тогда в Цгали СССР, Центральный государственный архив, литературы и искусства СССР в Москве. Но по-настоящему передача его документов началась только после его смерти в 1956 году. И его вдова Юлия Политна Солнцева передала и передавала в течение нескольких лет колоссальные материалы. Она восстанавливала погибший архив, который погиб в сорок году в его киевской квартире разными путями. Брала копии его писем, его рукописей у его друзей, собирала копии и таким образом сосредоточила огромное наследие. Это один из представительных личных фондов, э, в наш, хранящихся в нашем архиве по истории э, кино 20 века. Уверяю вас, э, эта тема очень представительна в нашем архиве. Там хранятся наследие и Зингевертова, и Зинштейна, Пырьева, и многих, многих других других ä, выдающихся кинорежиссеров, в том числе Александра Петровича. Но фонд Александр Петровича ä, был передан Юлии Политной безвозмездно на государственное хранение. Я уверяю вас, что при советской власти выделялись достаточно серьезные средства для приобретения ä, у фонда образователей или их наследников ä, личных фондов выдающихся деятелей. А, вот поступок Юлии Политны был ä, очень такой гуманный, патриотичный, но вместе с тем она выдвинула условия хранения этих документов в качестве вот главного. Документы были закрыты на 50 лет. Этот срок был исчерпан в апреле 2010 года, и незадолго до этого как раз мы в преддверии окончания этого срока уже начали переговоры с нашими украинскими коллегами о подготовке главного, с нашей точки зрения, издания. Это полное академическое издание всех текстов дневников, вокруг которых было очень много написано как и в Украине, так и в России. И поэтому мы к этому относились очень серьезно. И была сформирована боевая бригада из главных специалистов Довженко-Ведов это Евгений Яковлевич Марголец с российской стороны и вот Сергей Васильевич Тримбач главный специалист историк и автор монографии Александра Петровича и Владимир Всеволодович Забродин, специали... очень опытный текстолог, специалист по Эйзенштейну, публикатор наследия Эйзенштейна и вот это вот главные специалисты которые готовили, интерпретировали и комментировали тексты дневников. Ну, можете представить масштабы этой работы. 74 тетради дневников, очень сложных по своей структуре. Я думаю, что Сергей Васильевич немножко более подробно расскажет, поскольку он, собственно, и занимался этой работой как специалист. И за очень небольшой срок эта работа была завершена. В настоящее время готова верстка, она уже сверена с подлинниками. То есть вся работа завершена, и я надеюсь, что издательство «Фолио» в Харькове в ближайшее время завершит эту работу, и мы будем все вместе с вами читать невероятно пронзительный, невероятно эмоциональный, и э, очень тяжелый и э, очень интересный текст об эпохе и о том космическом э, мире который представлял собой александр петрович ну, жизнь великое дело подготовка издания э, кстати это первое научное издание текстов довженко первое как это ни странно да казалось бы ну, а и это, в общем, важная очень ступень, я думаю, к будущему, к грядущему изданию, к полному научному изданию всех текстов Довженко. А с учетом нынешних технологий, это полное собрание будет включать и фильмовые тексты, и его изобразительные. Все это тексты. Да, и все это может быть, теперь это может быть собрано в едином как бы комплекте. Вот. Что раньше было, ну, понимаете, невозможно. Фильм невозможно было упаковать таким образом, каким это происходит сегодня.